Итак, всем привет! Сегодня с вами Уинсон, и я снимаю один крутой бак, который Шок тоже снял, да, то есть, ну да, ладно, давайте, давайте начнем, нам надо скопать немножечко вниз, потом вот так, и там мы ставим липкий поршень, потом вот так, и не надо ставить вот сюда, а надо прямо вот сюда, и все, потом подпрыгиваем, нажимаем. И все видно, все при все. Показать, как работает. Да легко. Рычаг, рычаг эм, дает активирование поршню эту, потом этот поршень дает этому активирование. Потом они вдвоем активируются и... Опа! И как бы я вам уже сделал ну, то есть, показал другой X-Ray. Другой. Для этого нужно будет кровать. Кровать. Самая настоящая. Так. Потом делаем ночь. Time set. Ладно, давайте вот так вот. Потом. <coughs> да блин. Сет. Да. Сет. не К. Хэт. И вот ночь, да? Подождем немножечко. Уснем. Вставаем. И вот все нижнее видно. Ну то лучше. Хоть затрата липких поршней. Ну можно и без липкого поршня. Даже могу показать. Что можно без липкого поршня. Вот копаем, копаем. Потом вот так, три блока, простой поршень, эм, рычаг, свето-камень. Хоп, хоп. Ай, не получилось. Хоп, и вот. Простой поршень.